Ми тут поділилися своїми враженнями, і сьогодні нам вдалося поспілкуватися з президентом Київського Динамо, який дуже емоційно якраз прокоментував можливість поїздки київського Динамо до Маріуполя на календарну гру. Давайте послухаємо, що він сказав. Ну і потім от поділимося враженнями. Я ізначально ні цей вопрос, а нас матривали включити на плоскості. персоналом клуба. Ну и в первую очередь отвечают за их жизнь и без здоровье. Как я с этим буду дальше жить, если что-то случится? Поэтому меня не впечатляет, я вам скажу откровенно, и не убеждает громкое обещание разных функционеров УПО, вы знаете, о ком я говорю, о том, что они сядут в автобус и поедут впереди команды. Это не наша прихоть. И поверьте, вовсе не демонстрация, как пренебрежение там, или неуважение команде соперников и, и уж тем более это не повод обвинить наш клуб в отсутствии патриотизма. Мы вполне мне кажется логично и закономерно поставили вопрос о гарантии личной безопасности для футболистов, тренерского штаба и динаских фанатов. Во время пребывания в зоне потенциального возникновения террористической угрозы. Именно так ее определили не мы, а компетентные органы. Если команда будет передвигаться в территории, которая полностью не контролируется, заранее знает, когда будет матч. И будет какая-то провокация. Стоит это футбольного матча или нет? Да мы готовы ехать, если компетентные органы в лице МВД гарантии. И скажут, Динамо Киев может спокойно вместе и болельщики в том числе. Я готов заказать для болельщиков чартов для, для Запорожья. Организовано автобусами. Как говорится, выдвинуться на Мариуполь Но в том случае подчеркиваю, если компетентные органы дадут гарантии безопасности, это станет достижением общественности. То есть общественность будет об этом знать. киев может все футболисты мои поедут однозначно